Потому что разумные будут сиять. Вы должны знать, почему вы есть такой, как вы есть. И почему вы верующие. И у вас должны быть на это аргументы свои. Однако, сегодня третий вопрос, который мы хотим ответить, который кажется противоречащий вопрос и сложный вопрос, на который мы попытаемся ответить сегодня. Это вот такой вопрос, который имел отношение как раз к прошлому воскресенью. И, в принципе, мы не дошли до него. А, в принципе, из-за вот прошлого воскресенья, события, которые были тогда, мы поднимали эти вопросы. Но мы договорились с вами, что раз мы не закончили тогда, что мы сегодня продолжим. Вот какой же это вопрос? И что бы же было прошлое воскресенье? Прошлое воскресенье, по крайней мере, у нас православной стране была Троица. И вот этот вопрос тоже смущает. Может быть, вас это не смущает, потому что мы с вами верим по вере, не просто верим по благодати, не просто верим в Бога, ну, потому что мы христиане и мы принимаем все подряд. Однако немало наших людей, и украинцев, и русских тоже становятся буддистами, становятся вот, мусульманами, их убеждают в New Age, веры разные, такие восточные направления, из-за того, что у них не было ответов. И эти все люди начинают переубеждать их, и они становятся идолопоклонниками, язычниками опять. Так что вопрос, который у нас есть, это связано с Троицей. И он звучит так. Как мы можем сказать, что Бог один, и три, или Троица одновременно? Как Бог может быть три, Троица, и один одновременно? Но это, если мягко сказать, это очень противоречиво. Не то, что сложное, а очень противоречиво. Как это Бог, три Бога, что-то не влезет. Еще усложнить это дело еще до конца, сказать, что он еще вот три, значит, вот в одном, значит. Конечно, слава Богу, если у вас уже есть ответ на это, но у большинства людей, которые из мира приходят, еще нет этого ответа. Поэтому давайте откроем, пожалуйста, о Боже, дайте вот этот микрофон второй, дайте кому-то, чтобы мне помогли считать там на месте, чтобы мне не считать долго. Матфей, откройте Матфей 3 глава, и будем считать с 13 стиха по 17. Кто будет считать нам? 13 по 17. Матфея 3 глава, 13 по 17 стихи считай. Тогда приходит Иисус из Галилеи на Иордан к Иоанну креститься от него. Иоанн же удерживал его и говорил: «Мне надобно креститься от тебя, и ты ли приходишь ко мне?» Но Иисус сказал ему в ответ: «Оставь теперь, ибо так надлежит нам исполнить всякую правду». Тогда Иоанн допускает его. И, крестившись, Иисус тотчас вышел из воды. И все отверзись ему небеса, и увидел Иоанн Духа Божия, который сходил как голубь и не спускался на него. И се глас с небес глаголющий: «Се есть Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение». Итак, но Иисус сказал ему в ответ: «Оставь теперь, ибо так надлежит нам исполнить всякую правду». Тогда Иоанн допускает его. И крестившись, все смотрите в Библии, 16 стих, давайте все будем смотреть. Крестившись, Иисус тотчас вышел откуда? Скажите это громко. Значит, крещение надлежит получить где? В воде. Значит, надо войти в воду, даже наливать тоже не положено, оказывается. Потому что каждый душ принимает дома и наливает. Какая разница? А тут надо войти в воду и не купаться тоже. Потому что должен быть помазанник, который тебя должен крестить, погружать. То есть он вышел из воды. Теперь представьте себе эту картину. Иисус выходит из воды.
И тут і це отверзлись. Представте себе эту картину. Виходить із води, отверзлись, небеса ему. Представьте это себе, небеса открываются. Как это выглядит, когда небеса открываются? Что-то я никогда не видел. Но представьте себе, небеса открылись, и увидел Иоанн Духа Божьего. Что он увидел? Это важно. Когда небо отверзлись, Иоанн не увидел голубь. Потому что некоторые из вас думают, что это голубь вышел оттуда. Даже у меня на передаче, вот телевизионной, которую я делаю, кто-то там поставил голубь. Ну, телевизионщики неверующие, они хотят что-то делать божественное, такую атмосферу. И они пошли голубь какой-то, поставили фотографию. Потому что люди думают, что Дух Святой это голубь. Но на самом деле, оказывается, не голубь вышел. Но что вышел? О, Дух Божий вышел, который сходил, как что? Теперь расскажите мне, какая разница между эти две фразы? Вот не голубь вышел, а Дух Святой как голубь. Какая разница? Кто мне пояснит это приложение? Что это обозначает? Вышел, что? Голубь все-таки. Кто понял? Кто объяснит это? Вышел Дух Святой, но видим он был, как голубь. Но это не голубь, это Дух Святой, облако, которого символ, оно было похоже как голубь. Оно спускалось, как птица, на Иисуса. То есть здесь описывается вид увиденного. Автор, чтобы описывает нам, как бы рисует нам картину, чтобы нам дошло, чтобы нам было понятнее, чтобы мы могли понять, что он что-то видел конкретное. Он говорит, что он видел Духа Святого, и он вам говорит, как он выглядит. Допустим, иногда мы говорим, я увидел ну, мы можем говорить, я увидел звезду, как лампа такая, большая, яркая. Но это не лампу я видел звезду. Вы поняли меня? Как бы я описываю, как писатель, я говорю, как голубь выглядит. То есть я видел что-то существенное. Не просто, потому что сейчас, почему он это пишет? Потому что в принципе Духа Святого никто не видит. В принципе Дух есть Дух. Но это было настолько сильно и ощутимо, что он что-то видел как облако. Иногда мы его тоже видим сегодня, как облако. То есть это не голубь вышел, а Дух Святой. Аминь. Значит, Дух, он увидел Духа Божьего. И так дальше. Вот это Дух Святой. А кто такой Дух Святой, кто мне скажет? Третья личность Божества. Конечно. Кто из вас знает, что Бог у нас в христианстве проявляется в трех фазах? Бог Отец, какой еще? Сын и Дух Святой – это Бог. Это одно из проявлений Божества. Так что, когда Дух Святой вышел, это Бог вышел. Одна часть Бога. Одна частина Бога. Теперь дальше. И крестивший Иисус вышел из воды, и отвесил с небеса, и увидел Иоанн Духа Божьего, который сходил как голубь и не спускался на него. И тут же, помимо голуба, нет, я сам уже ошибся, помимо Духа Святого, который был как голубь,
другой голос с неба раздался. Глаз с небес глаголющий: «Сей есть Сын мой, возлюбленный, которым мое благоволение». Теперь давайте представим себе картину. Иисус. А кто такой Иисус? Бог Сын, который был на земле. Он был еще на земле вот тут. Вышел из воды вот так. Дух Святой вышел, спустился на него. Он тоже был виден, но он вышел с неба. Отвесли с небеса, он уже покинул небо. Потому что кто-то говорит: это же сам Дух Святой сам говорит с неба. Он-то уже покинул небо. Дух Святой уже покинул с неба и уже пошился на Иисуса Христа, как сверху, как голубь. И в это время с неба, откуда Дух Святой ушел уже, кто-то от имени Бога говорит теперь ярким голосом на небеса. Он не покинул того места. Бог Отец говорит как Отец: «Сей есть мой Сын». Значит, Он Отец, Он дает нам этим самым знать, что тут говорит Бог какой? Отец. И что Иисус Христос это кто? Сын. А между прочим говорилось до того, что Иоанн видел Духа Святого. То есть тут мы видим с вами очевидно и ясно, что Бог проявляется в трех личностях. С одной стороны, Бог Отец на небе говорил. С другой стороны, Дух Святой, который вышел с неба, пришел, но поздравить Иисуса с его днем крещением. И с третьей стороны, Иисус, который из воды вышел, физически живом в теле, было видно. Если вы посмотрите Бытие, 1 глава, 26 стих, там написаны такие слова. Какие там слова? «И сказал Бог: сотворим человека по образу нашему». Что, еще раз? «И сказал Бог: сотворим человека по образу нашему». Давайте все мы это скажем. Мы скажем все вместе. Раз, два, три. «И сказал Бог: сотворим человека по образу нашему». Слово, эта фраза «и сказал Бог», это сколько число? Единственное число или множественное? Именно то слово, фраза «и сказал». Сказал – это единственное или множественное? Единственное? Правильно. Единственное сказал. И сказал, а то второе слово «Бог» – это единственное или множественное? Слово «Бог» – это единственное или множественное? Единственное. Почему тогда получается «и сказал Бог»? И тут вдруг переигрывается это все дело. На что? Сотворим. Вы не задумались об этом? Вот откуда у нас понятие Троица. Один Бог, один сказал. Но внутри себя они сами поняли Божье мышление, на Божьем измерении. На человеческом измерении это непонятно, это нелогично. Как один может сказать и стать троем. Как один может иметь в виду сказать и быть троем на самом деле. Но потому что он знает, что для нас понятно и лучше, чтобы мы восприняли его как один. Поэтому он сказал и сказал в единственном числе. Чтобы мы поняли, что это все еще один Бог. И поэтому, чтобы для нас, для нашей логики, чтобы наша голова не кипела, поэтому он сказал и сказал Бог. Чтобы мы поняли, кто сказал, что это Бог и что это один Бог. Но для них, на своем языке, они говорят, и заметьте себе слово и фраза «сотворим». Это цитат. Это как бы кавычка. Это цитат. Они цитируют, мы цитируем
Бога, сотворим. А когда он говорил «и сказал Бог», это описание. Но когда они говорили между собою, они уже не говорили между собою как единственном. Они уже говорили между собой как что? Множественно. Поэтому о чем речь идет, когда Бог говорит «и сказал Бог, сотворим о Тройце». Сотворим, они говорят между собою. Они понимают, кто они, их состав, их составляющие. Сотворим, имеется в виду, что Дух Святой, Бог Отец и Бог Сын совещание. Сотворим человека по образу и подобию чего? Нашему. Между собой. Нашему. Теперь, где логика? Понятно, что Троица есть в Библии, потому что есть некоторые люди, и есть такая секта, может быть не секта, есть такие отвлечения христианства, которые называются единники или единственники. Единственники, которые говорят, нету в Библии Троицы. Но как это нет? Что, слепой полностью или что ли? Если даже не написано там вот слово именно Троица как слово, понятно, надо быть дураком, чтобы это не понять. Но человек говорит, сотворим, и там мы видели Бога Отца с неба говорит, Духа Святого здесь произошел, а Иисус Христос присутствует с нами, и ты еще сомневаешься. А что тогда сказать по поводу Матфея 28? 19-20 стихи, когда Иисус сказал, идите проповедуйте, идите научите все народы, крестя их во имя Отца, Сына и Святого Духа. Но Иисус уже все, ярче уже не скажешь. То есть Бог не отрицает, наоборот, Иисус утверждает, что Троица это реальность, это нормально. Теперь где логика? А для меня логика тут очевидна. Давайте я вам докажу логику. Напишите. Там же Бытие 1:26 написано, сотворим человека по какому? По образу и чего? Подобию нашему. Это значит, если Бог говорит о себе как о Троице, он говорит, сотворим человека по образу и подобию нашему, значит, и человека он сотворил троиличный и тройцой. Алло, иди сюда, дорогой. Как тебя зовут? Коля. Коля. Между прочим, ты один Коля. Правильно? Да. Да, молодец. И между прочим, ты 3 Коля. Точно. Потому что ты сотворен по образу и подобию самого Бога. А если Бог сам говорит, он Троица, значит, ты тоже Троица. Теперь докажите. Это очень просто. Очень просто. Потому что вот то, что вы видите теперь. Вы же видите Колю, он говорит, его зовут, да? Колю. Но вы видите и воспринимаете Колю только как человека в теле. Вы же не знаете его, где он живет, какой у него характер, как он себя ведет. То есть, по сути дела, вы Колю не знаете. Вы только видите тело или дом, где Коля живет. Обложка хорошая. И вот, у каждого из нас, кто-то нас вот так тоже воспринимает так. Кто-то нас, и даже кто-то сам себя воспринимает только как Коля, обложка, тело. Но на самом деле есть другой Коля. Коля личность. Дух его содержание, его личность. Коля, который знает папа. Коля, который знает мама. Коля, который знает друзья. Личность Коля. Дух. Это второе Коля. Коля Бог, Отец, это дух его. Коля настоящий. Коля центр. Коля сын. Это то, что мы видим в плоти.
как Иисус был во плоти, был виден нам. И коли Дух, это то, что действует с нами сегодня, общение Святого Духа, как душа, извините. И есть коля, кроме коля Духа, который есть его сущность, есть еще третья часть коля. Коля, который любит играть в футбол, коля, который учится в университете, коля, который на работе трудится. Это частина его мы называем душа. Так что каждый человек есть троица. Именно таковы дух, душа и... Давайте мы все это скажем. Каждый человек троица. Какими? Значит, точно таким же образом, как мы не можем спорить о том, что мы есть троичные личности, троица как личность, таким же образом и у нас не должен возникать вопрос по поводу Бога. Потому что как раз ты споришь о Боге, какой Он, как Он может быть троица или троеличной, когда ты тоже сами вообще-то в принципе такой же. Ты тоже троица. Три единые. Один же. Я же не вижу душу, вот душу. Где душа будет спрятаться? Ну, душа. Я же не виду вот Духа Святого. Вот где Дух Святой спрятался. Значит, я его не вижу, не верю. Ну, потому что недалеко ты. Почему ты не веришь? Если бы ты продвинулся чуть-чуть, ты бы понял, что не обязательно все видеть, чтобы поверить. Дорогой у нас ученый. Да. Третий. Ты же не скажешь, вот я не вижу его, коля дух, где же его дух значит? Не видишь, да? Значит, вот я Бога Отца не вижу, значит, точно таким же образом, как ты, свой мозг собственный, не видишь? И все-таки знаешь, что он есть. И даже почку не видишь. И железdenку тоже. И печень тем более не видишь. Но когда болит или заболит, человек почувствует, что есть. Вот, человек есть троица. Поэтому, потому что Бог, мы есть отражение самого Бога. Споры о Боге не должны вообще быть. И не должно вообще возникаться ни у кого. Бог есть такой, какой Он есть. И какой Он говорит нам, что Он есть, таким мы должны Его воспринимать. И благодарить Господа за Него. Но зачем же нам надо понять Бога как Троица? Потому что согласно 2 Коринфянам, 13 глава, 13 стих, написано, что он считаешь или нет? Или забил? Любовь. Читай. 13, 2 Коринфянам. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа со всеми вами. Аминь. Кто там видит там Троицы? Благодать кого? Бога нашего Иисуса. Очень важно, чтобы мы это поняли, что все, что мы можем иметь, и все, кем мы можем стать, мы можем только благодатью кого? Иисуса. Так что всякий раз, когда мы вспоминаем об Иисусе, мы должны вспомнить и думать о чем? О Его благодати. И что все мы имеем благодаря Ему. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца. Получается так. Всякий раз, когда речь идет о Боге Отце, о чем мы должны думать? О любви. Его любовь побудила Его послать Сына, чтобы умереть за меня. Поэтому нам надо понимать Троицу, ценить Троицу, общаться с Троицей. Очень ощущать любовь Бога, обратиться к Богу Отца.
подумай о том, что Бог Отца сделал. Ты хочешь почувствовать, и ты видишь свою немощь и немощности, и твоей расслабленности, твоей беспомощности. Вспомни о благодати. Что такое благодать? Незаслуженная милость, которую ты получил тем, что Он умер, чтобы ты все приобрел. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа да пребудет со всеми нами. Аминь. Представьте себе, что не только любовь Бога Отца должна пробивать со всеми нами. Не только благодать Господа должна пробивать со всеми нами. И не только общение все три Троица. Нам важно оценить и делать себя выводы, что это каждый из них дает нам. И третий говорит, и общение Святого Духа. Почему общение? Потому что из Троицы Бог Отец там на небе, на троне, Иисус Христос у него одесную, и только Бог Дух Святой здесь на земле с нами. Вот почему мы должны, написано общение Святого Духа, потому что с Ним то, что мы должны постоянно иметь, это общение. Дух Святой, хотя Он не виден, вот ты как Дух Святой. Он держит, обними меня это вот, да. Он вот со мной ходит повсюду. Я его не вижу, но Он сберегает меня. Он охраняет. Если кто из верующих умный, тот будет временами сосредоточиться, ощущать присутствие Бога, Духа Святого с ним, переживать, обнимать Его, разговаривать с ним, ощущать Его, представить себе, что Он передо мной. Хотя я Его не вижу, но я вижу, что Он там. Общение Святого Духа. Это то, что должно вас избавлять от депрессии. Когда вы знаете, что вы не одна, вы с Ним. Когда вам тяжело, вы можете голову наклоняться Ему на грудь. Вы можете поплакаться Ему на плечо. Вы можете почувствовать, как Он держит вас. Он говорит, я не покину вас. Я не оставлю вас. Чем Он это исполняет? Общением Святого Духа. Он говорит, вот, я держу вас за правую руку. Как? Потому что Он не есть плод, Он есть дух. Я это не шучу вас свои плоти. Но потому что я знаю, что это правда, я должен это практиковать. Упражняться в этом. И ходить, и общаться, и слушать Его. Общение Святого Духа. Спасибо. Это доказательство первое, потому что мы есть Троица. Мы можем верить, что Бог есть Троица. Второе доказательство. Вся жизнь вокруг нас доказывает Троицу. Бог образовал жизнь так, чтобы напоминать о себе. Кто может мне сказать, в чем выражается Троица в солнце? Солнце. Мы видим в солнце Троицу. Кто мне скажет? Полковник. Вы проучили в библейском школе. Значит, солнце. Солнце не может быть солнцем, если не будет тела. Это прообраз Отца. Солнце, оно дает свет. Значит, солнце не может быть без света. Иисус сказал, я есть свет. Это прообраз действительно Сына. И солнце не может быть солнцем называться, если не даст оно тепло. Это прообраз Духа Святого. Кстати, о триединстве говорится также 1 Иоанна. 1 Иоанна, конкретно, 1 Иоанна 7 глава, 5 глава, 7 стих. «Ибо три свидетельствуют о небе: Отец, Слово и Святой Дух. И сие три суть едино». Вот, пастор, конкретно. Да, это Троица. И это самое, братья наши иеговисты, я им конкретно по этому поводу говорю. Вот суть о том, что Бог сказал триедин Он. И они принимают.
они начинают читать это местное писание, уже не спорят. Это еговисты одни из людей, которые заблуждаются в этом направлении. Помогите вывести. Короче, очень мудро сказал наш полковник. И говорит, брат Николай, и говорит о том, что мы видим солнце. То солнце, которое мы видим на небе, круглое, это как тело. Так? Это прообраз, чего вы сказали? Отца, Бога Отца, содержание, суть, ядро. А потом, но кто из вас знает, что сейчас тоже солнце светит, хотя вы его не видите? Но вы чувствуете. Нет? Вы чувствуете тепло и свет. Вы чувствуете тепло солнца. И свет его освещает нам, Троица. Вокруг нас жизнь доказывает нам натуру Бога. Написано, Бога, будучи невидимым, в Римлянам 2 глава, становится явленным нам через сотворенным им. Все сотворение говорит и проявляет самого Бога. Если кто хочет это Римлянам записать, это к Римлянам 2 глава, какой там стих? 1 глава, 20 стих. 1 глава, 20 стих, да. Однако, давайте мы будем по Троице еще дальше доказывать. Что еще присуще нашей жизни каждый раз, кроме солнца? Свет. Давайте возьмем свет, лампу, допустим, свет. Кто может мне сказать, в чем Троица выражается в свете? В свете. Вы знаете, да? Вы можете нам сказать? Электростанция – это как тело, это как отец. Провода. Нет, свет не обязательно электростанция. Ну, любой свет, любой свет. Лампочка, допустим, или что? Кто может сказать? Свет. Свеча, допустим, свеча. Не электричество, а свеча. Никто не знает. Химию, физика. Кто может сказать? Какие, именно какой вы скажете? Любой цвет, лампочка, свет, свеча и так далее. Вы знаете, любой цвет разделен на три. На три части. Имеет три свойства. Три, непосредственные части. Это на английском у меня есть, но я не знаю. Но я попытался по-русски перевести. Это, допустим, та красная часть света, которая дает тепла, как луч, три луча света. Но красный луч, который дает тепло. Потом какой второй луч? Желтый луч света. Так? Желтый луч света. Вы знаете, в свете есть луч. Желтый, красный, желтый и синий, который, то есть, давайте напишите себе. Красный луч света дает тепло. Желтый луч света дает свет. Молодец. И синий или фиолетовый, как вы назовете, синий луч. Это как химический луч дает озарение, химическое озарение, или как это называется? Излучение, реакции. Вот три света, тоже есть Троица. Допустим, возьмем воду. Кто может нам, хорошо, все должны знать вода. Что вода это Троица. Все прошли школу. Но это даже в 5 класс, 4 класс студент может нам, ученик может нам сказать. Кто может нам сказать, как Троица отражается в воде? Жидкое, газообразное и твердое. Как пишется? Вода, пар и лед. H2O. H2O. Троица. Пар, скажи еще раз.
Вода, пар и лед. Жидко, газообразно и твердо. Конечно, потому что воду, которую мы пьем, это жидкая вода. Но это жидкая же вода, которую мы говорим, это вода. Вы можете взять, поставить в холодильник, чем станет? Не вы, это самое, на холодильник, а морозильник, чем станет? Льдом. Станет льдом. И ты уже будешь бросать его, как дети бросают. Это уже не вода. Воду так не бросишь. Но лед, это но по содержимости, это то же самое, вода. Бог как Бог, Троица. А три в одном. Кто-нибудь понимает меня? И третья часть какой? Пар. В чем заключается, как где мы видим пар? Кто-то видит, ой, я готовлю рис, и пар поднимается. На самом деле, это то же самое, вода. Просто воспирается. И когда этот пар уже отдохнет чуть-чуть, через 2 секунды пойдет туда, посмотришь, что ты видишь, уже нету пара. А что есть? Вода, которая круглыми, вот так капает уже. Вода, опять та же самая вода. Троица, Бог отражен и отражается везде. И говорит нам о его природе. Он нас по своему образу создал. И вся жизнь вокруг нас возвещает о его славе. Считай, это к римлянам все-таки. А? К римлянам 1 глава, вот это 20 стих. Что-то поучите там. Включи микрофон. Ибо невидимая Его, вечная сила Его и божество от создания мира через рассматривание творениями видимы. Вот. Так что они Невидимость безответны. Бога, невидимый Бог становится видимым через рассматривание сотворенным им природы. Невидимый Бог становится видимым. Всякий раз, когда вы поднимаете голову и смотрите на голубое небо, вы восхищаете, как это красиво, какой вечер, какой ночь. Это вы видите невидимого Бога. Потому что невидимость его становится видимой через рассматривание видимой природу. Читай еще раз. Ибо невидимое Его, вечная сила Его и божество от создания мира через рассматривание творениями видимы, так что они безответны. Безответный, бесспорный. Теосис говорит, есть ли сила у Бога или нет. Написано, вечная сила Его становится бесспорными, рассматривая на сотворенном им. Его сотворение говорит о нем, проповедует больше о нем, чем я могу проповедовать. Всякий раз, когда вы смотрите на русскую девушку, на красивую женщину, это твоя жена, ты влюбился в нее. Ты знаешь почему? Ты знаешь почему? Ты думаешь, ты влюбился в Ирину. Но на самом деле, ты влюбился в нее, потому что Бог красивый. Бог свою натуру поставил в нее. Сделал ее такой симпатичной, худая, высокая, симпатичная, чтобы ты мог видеть его в ней. И то, что ты видел, то, что тебе понравилось в ней, это на самом деле частинка Творца Бога. Это Бога ты видишь, ты признаешь Бога всякий раз, когда ты любишь природу, его сотворение, когда ты видишь горы красивые, человек прекрасный, ты видишь частинка Творца. Это как художник. Посмотрите, посольство благословенного Царства Божьего для всех народов. Оформление красивое, правда? Всякий раз, когда вы восхищаете этим, вы этим самым говорите спасибо автору, что молодец, какой умница сделал. Но неплохо придумано. Но молодец. Вы признаете автора через его создание, через его творение. Каждый из нас Бога знаем, Бога признаем, Бога прославляем, Богу чтем через все то, что мы, его сотворение, его створение, которое окружает нас, которое мы
вниманием, который мы восхищаем и так далее. Невидимость Его, вечная слава Его, все становится видными через рассматривание Его творения. Это понятно вам? Вечная слава Его, вечная сила Его и невидимость Его, три вещи. Всегда видны, невидимый Бог. Его сила, которые якобы невидимы, они все становятся видимыми через рассматривание творения Его, которое мы любим, мы восхищаем. Так что Бог становится бесспорным. Это очевидным доказательством. Однако, кроме этого, хотелось еще попытаться ответить на два вопроса сегодня с вами. Троица, понятно или нет? Конечно, понятно. Слава Богу. Мы должны быть разумными верующими. Знать, почему мы верим, как мы верим. Следующее, друзья. Вопрос, который хотелось бы ответить сегодня. Как? Нет, это будет последний вопрос. Следующий вопрос будет такой. Что такое второе пришествие Иисуса Христа? Или что такое то, что мы сейчас слушаем, что Иисус придет? Иисус придет. Вы уже путаешься. Или никто не знает, когда придет. Кто-то знает, что придет когда-то. Будет ли конец света или нет? Вот такой вопрос. Будет ли конец света или нет? И когда будет? Вот. Это сложные, противоречащие вопросы о Боге, которые мы ответим сегодня. А также последний вопрос, третий вопрос, который мы сегодня ответим, будет звучать так. Как любящий Бог может допускать, чтобы истреблять целые города, целые народности в Ветхом Завете? Как это Он любящий Бог в Ветхом Завете, и даже сейчас, почему Он позволяет такие катастрофы происходить? Почему даже сам Бог, мало того, даже, слава Богу, что, мало того, что не Бог, но сейчас делает это люди делают. А вот, когда сам Бог в Ветхом Завете, как это понять? Что сам Бог повелевает своим слугам истребить города и уничтожать мадианитяне и так далее, моавитяне. Как это понять? Что за любящий Бог, который вы проповедуете нам? Вы всего лишь фанаты. Какой Бог любящий, когда Он уничтожает младенцев? Что за Бог у вас такой? Вот я такому Богу не хочу служить. Кто-нибудь из вас слышал такие фразы раньше? Какой нам сначала ответит? Конец света или вот эта любовь? И то, и другое, да? Все, давайте побыстрее. Я постараюсь за 30 минут закончить. Следующее. Напишите. Или вернее, откройте Евангелие от Иоанна, 3 глава, 15 стиха по 20. Быстренько читай нам. Кто читает? Иоанна 3 глава с 15 по 20. «Дабы всякий, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную. Ибо не послал Бог Сына Своего в мир, чтобы судить мир, но чтобы мир спасен был через Него. Верующий в Него не судится, а неверующий уже осужден, потому что не уверовал во имя Единородного Сына Божия. Суд же состоит в том, что свет пришел в мир, но люди более возлюбили тьму, нежели свет, потому что дела их были злы. Ибо всякий, делающий злое, ненавидит свет и не идет к свету, чтобы не обличились дела его, потому что они злы». Первый приход Иисуса Христа, Он пришел как Спаситель. Напишите это себе. Ибо вот так возлюбил Бог мир, что Он отдал Сына Своего Единородного, чтобы всякий, веровавший в Него, не погиб, но имел жизнь вечную. Это первый приход Иисуса Христа. Есть 3 прихода Иисуса Христа. Напишите это себе. 3 прихода Иисуса. Потому что многие из вас думают только 2, но на самом деле 3 раза. Первый приход, Он пришел как Спаситель. То веровав в Него, то спасился и не будет осужден.
а кто не уверовал, то уже осужден. Это первое то, что мы уже читали. Второй пришествие, второй, который мы не называем пришествие Иисуса, но второй раз, когда Иисус появится на этой планете Земля, мы видим его в 1 Фессалоникийцам, 4 глава, откройте. Или напишите, 1 Фессалоникийцам, 4 глава, 13 по 18 стихи. Быстренько читай, дорогой. «Не хочу же оставить вас, братья, в неведении об умерших, дабы вы не скорбели, как прочие, не имеющие надежды. Ибо если мы веруем, что Иисус умер и воскрес, то и умерших в Иисусе Бог приведет с Ним. Ибо сие говорю вам Словом Господним, что мы, живущие, оставшиеся до пришествия Господня, не предупредим умерших, потому что сам Господь при возвещении, при гласе Архангела и трубе Божьей сойдет с неба, и мертвые во Христе воскреснут прежде. Потом мы, оставшиеся в живых, вместе с ними восхищены будем на облака с летением Господу на воздухе, и так всегда с Господом будем». Давайте читаем из 17 стих все вместе. 1, 2, 3. Потом мы, оставшиеся живых, вместе с ними восхищены будем на облаках, встретены Господу на воздухе. Итак, всегда с Господом будем. Кто будет восхищен на небе? На небо встретиться с Господом. Не, как там написано? Мы живых, так и говорите, повторите, просто точно написано. Мы оставшиеся живые. Так, послушайте. Второй раз, когда Иисус Христос придет на эту землю, вы, наверное, читали это в Евангелии. Вы читали это, когда Иисус Христос говорит о том, что будет жена лежит, и жена будет захвачена, да, или взята, и муж останется, да, будет двое работать на поле, один будет взят, и другой останется. Кто слышал, кто читал такие вещи? Вот о чем речь идет тут? Послушайте, речь идет о событии, которое мы называем восхищение церкви. Напишите, восхищение церкви. Что такое восхищение? Кто понимает это слово, это термин, скажите нам. Восхищение, по-русски. Что оно значит? Взять. Восхищение. Это взятие. Слушайте, друзья. Вот почему тут мы должны пояснить вам, почему опасно жить в грехе. То, что мы часто говорим, мы не знаем, когда Господь придет, или конец света, это вовсе не это еще. Любое время, либо сегодня, либо завтра, либо через 10 лет, мы не знаем, никто не знает. Когда исполнится воля и желание Бога, Иисус Христос может любую минуту, любое мгновение, написано в мгновение ока, как мы, моргание ока, нас не будет. Будет двое на работе, один взят, другой оставлен. Будет двое в постели лежат, верующий муж взят, неверующий останется. И есть такие фильмы тоже, которые были сделаны, когда говорится о восхищении, когда потом после того, как это, люди начали пропадать и исчезать из земли, тогда появился потом антихрист. Вы видели такие фильмы? Вот слушайте сюда, это еще не конец света. Послушайте сюда, любое время это может произойти. Что это значит? Внимательно слушайте. Это обозначает, восхищение обозначает взятие тела Христа. Церковь Иисуса Христа из греховного мира, из земли, чтобы быть с Ним на небеса. Это еще не второе пришествие, это как второй раз, но мы это не называем второе пришествие, мы это называем восхищение.
А второе пришествие – это совсем другое, которое третий раз, когда он придет, мы это расскажем вам. И что это, ради чего это восхищение? Что это такое, ради чего оно? Восхищение церкви, когда будет церковь взята, церковь обозначает всех искупленных людей на земле. И эти искупленные люди будут и в харизматической церкви, как мы, слава Богу, нам везет больше. Я думаю все-таки, что больше всех людей будут вот такие протестантские, но церкви, где люди возрождены. Некоторые церкви, вся церковь будет восхищена. Некоторые церкви 90% только. Но Бог-то знает сердце, я не знаю сердца. Я думаю, что все мои церкви будут восхищены, но я не знаю, как вы живете дома. Бог только знает. Но Бог возьмет только тех, кого Он видит, и знает, что они живут правильно, в тайной комнате правильно с Ним. Поэтому написано, что Господь знает своих. Вопрос, который мы с вами должны себе задать, это такой: знает ли меня Бог лично? Он отметил ли мое имя? Потому что недостаточно, что пастор Сандей знает вас. Важно, чтобы Бог вас познал. И когда Иисус придет в восхищение, что-то произойдет. Сначала написано: все мертвые воскреснут. Это уже было однажды, когда Иисус Христос воскрес из мертвых. Вы, наверное, читали в Матфея, да? 27 глава. Все мертвые в Иерусалиме воскреслись. И вместе с Ним воскреслись на небо. И опять это произойдет. Когда Иисус, вы слышали, наверное, как Иисус говорит, что Он вернется в трубах архангелах, при трубе архангела. Вы слышали такое? Вот это некоторые люди видели видение, что действительно эти архангелы уже готовы вострубить. И если они вострубят сейчас, это сигнал для Иисуса Христа появится на облако. Он не придет на землю, его ногу не ступит на землю, но он появится на облако. И написано: в мгновение ока все искренне возрожденных людей по всей земле, каждой церкви, которые запечатлены Духом Святым. Что такое Дух Святой? Это то, что запечатлило нам, вот нас для взятия. Все будут восхищены после того, как все мертвые, допустим, наши некоторые братья и сестры уже умерли, да? Некоторые из них, может быть, если это не произойдет в наше время, мы уже будем умерли, мы уже будем лежать. Но в это время люди эти, которые умерли, они сейчас их духовно на небе, они в раю. Но рай – это временное место, где находятся умерших людей до воскресения их тела. Они находятся в духовном теле, в раю. Но когда Иисус появится на облако, воскреснут тело, нормальное тело человека. И тело будет, люди опять будут как телесные, как мы с вами. Но только не будут старые, молодые, все будут одного возраста. И все мы, которые умрут к этому времени, или не умрут, те, которые умерли к этому времени, они будут воскресены сразу. И те, которые еще остались живые, но возрожденные, неважно, в какой церкви они находятся, Бог знает своих православных, католических здесь. И эти, которые были закреплены Духом Святым, этот Дух Святой будет служить как магнит. Давайте мы скажем магнит. Зачем Дух Святой нужен нам? Когда Иисус Христос появится, это как главный магнит. И все, у кого есть Дух Святой в это время, будут притянуты к Нему. И мы будем взяты на небе. Написано, что мы встретимся на облаках с Ним. И так всегда с Господом будем. Я так не хочу умереть. Хочу, чтобы это случилось, пока я буду еще на земле здесь. Интересно, забавно будет. Потому что я видел сон такой, что мы с братьями, это было, когда я еще был студентом, и у нас была такая такая домашняя группа братьев. И я видел, что мы все молились, мы пошли, мы служим Богу. Я видел себя, что я продолжал служить Богу. И я пошел молиться за кого-то, меня пригласили молиться с кем-то, мы пошли с кем-то молиться за какого-то брата, который умирает. И как только что я хотел войти в этот дом, войти в квартиру,
я увидел, что какой-то огромный шум, который никто не слышал ушами, но внутри я почувствовал. Все чувствуют, я знал, что миллионы людей сейчас чувствуют это. И огромный свет, как огромный свет проявился. Я это видел не физически, но в духе. И я знал, что миллионы это видят сейчас. И я увидел, как крыша дома исчезла. И я видел себя, как я, вместе с другими людьми, как снег падает, да? Так все начали подниматься. Одежды бросаются, и люди поднимаются. И я вижу, что один наш брат, я его имя помню сейчас, я его знаю, он сейчас в городе здесь. И я переживал за него, что почему он не взят? Нас Бог берет, а он остается. Он отошел. Я увидел, что когда мы шли в этот дом молиться, куда-то он повернулся, кто-то его позвал, девушка какая-то. Он пошел за ней, что-то говорит. И в это время, я видел, как мы все сквозь облака поднимались. Я почувствовал это, какое-то счастье. Иисус с ангелами, ангелы были, много на небеса, Иисус. Как мы были взяты. И я думал, что, может быть, это произойдет при жизни моей. И слушайте сюда, это реально. И жизнь будет продолжаться как будни. Только люди начнут искать свой родственников. Но тогда только дойдет до весь мир, что оказывается все правда, о чем эти фанаты говорили. Оказывается, это все правда. Возрождение, спасение, о том, восхищение церкви, о том, что написано в Библии. Все начнут искать Библию, и все это сразу найдут. И только после этого мир постарается, они знают, что есть опасность, что их уничтожение земли уже близко. И тогда все правительства мира объединятся, чтобы спасти мир. Они знают, что уже мир придет к концу. Как объединение нас, все, или семерка, но все, и они, давайте объединимся. И они выберут себе одного президента, который 3 года действительно обеспечит мир, 3,5 года. Это будет антикрист. Потому что второй 3,5 года, он будет правление, его будет 7 лет. 3,5 года первый будет мирный. А второе правление 3,5 года будет уже он проявлен в своем лице. Как антикриста 666, вы слышали об этом? Тогда он будет начинать составлять всех людей, иметь знак 666. И если кто не будет этот знак иметь, это знак дьявола, тот не может ни купить, ни продавать, ничего. Все это есть в Библии. Это будет тогда начнется тяжкое время на земле. Это страшное время. Посмотрите, 2 Фессалоникийцам, 2 глава, 7 стих. «Ибо тайна беззакония уже в действии, только не совершится до тех пор, пока не будет взят от среды, удерживающей теперь. И тогда откроется...» Еще раз читай, это 7 стих. «Ибо тайна беззакония уже в действии, только не совершится до тех пор, пока не будет взят от среды, удерживающей теперь». Вот, написано, что тайна беззакония. То есть дьявол уже действует. Он же сейчас действует тоже. Антикрист уже действует. Но это говорит ничего, это ерунда. Сравнение с тем, что будет, когда будет взят, удерживающий теперь. Есть, подчеркните слово удерживающий теперь. Есть что-то, что пока удерживает антикриста. Есть что-то, что пока удерживает это времени в истории, которое будет известно как времена великой скорби. Есть что-то, что пока удерживает. Написано, как только что это удерживающее теперь будет взят. Заметьте себе, слово взят. Это то же самое слово, как восхищение. Вот когда произойдет, после того, как произойдет восхищение, и когда будет взят, вот эти слова имеются в виду, кто будет взят, кто будет восхищаться.
Церковь. Получается, что именно церковь пока удерживает чего? Беззаконие. Как там написано? Тайна беззакония, да? Вот тайна беззакония, вся беззаконие, вся полнота беззакония. То, что мы думаем сейчас, что наркотики распространяются, зло, убийство, войны, зло. Это ерунда. Это только благодаря тому, что церковь есть. Церковь есть сила, которая удерживает силы тьмы. Тайна беззакония. Это церковь единственная сила, которая удерживает силу беззакония. Как только что церковь будет взята, написано, тогда все откроется. Не будет, добра не будет. Только зла. Света не будет, только силы тьмы. Удерживающий теперь, что дьявол не раскрылся на все мощи, это церковь. Поэтому, когда неверующие люди толкают нам голову, указывают нам пальцы и говорят, вы штунды, вы фанаты, вы какие-то харизматы, вы какие-то сумасшедшие, вы какие-то гипнотизированные. Я просто улыбаюсь. Потому что я знаю, как с ними говорить, если поговорить с ними лично. Поэтому я говорю, каждый все равно покаяться. Потому что если бы они поняли, все люди, которые ругают и смеются над верующими сегодня, они не знают вообще, что они вообще могут жить нормально. Они еще живут и дышат только благодаря нам. Потому что мы здесь. Как только что церковь будет взята, и восхищение церковь произойдет, все, хана всем им. Хана им до завтра. Все, уже все. Смерть, уже хуже смерти. Потому что они захотят умереть и не смогут умереть. Они захотят жить, не смогут жить. Это страшное дело. Не дай Бог, чтобы кто-то из наших родственников попал туда. Но это будет время благополучия для Израиля. Только тогда дойдет до евреев. Всех евреев сразу поймут, что оказывается, что Мессия уже был. Они же еще ждут Мессия. Они очнутся, Боже мой, потому что они знают, что когда Антихрист придет, что Антихрист не должен прийти раньше Мессия. Когда они уже видят, что это уже Антихрист, они говорят, значит, христиане были правы. А евреи же упрямый народ. И они проявят это упрямство перед Антихристом. Они будут такие упрямые за Богом. Они будут единственный народ, который скажет, нет, мы не возьмем знак 666. И убейте нас, если вы хотите. Если вы хотите, что хотите с нами делать? А вы не знаете, евреи, они такие. Вот это и по-настоящему тогда проявится. И это и спасет их. Потому что Бог даст евреям второй шанс. И об этом и пишет Павел, когда он говорит, что вся Израиль спасется. Вы помните? Римлянам 11 глава, 25 стих, когда он говорит о том, что Бог еще скажет свое слово об Израиле. Вот там будет дана эта шанс Израилю. А остальные народы мира практически нет шанса. Может быть, если кто-то выдержит и не получит этот знак, может быть, тоже еще будет шанс для него. Но это уже все поздно. Спасения уже не будет. Представьте себе, сейчас, как тяжело людям покаяться сейчас, да? Сколько мы молимся сейчас, чтобы люди покаялись. А тогда не будет благодати. Это же сейчас по благодати мы все спасены. Тогда не будет благодати. Тогда даже не будет Духа Святого. Сейчас Дух Святой обличает человека в греха. Тогда даже не будет Дух Святой, чтобы обличить. Потому что Дух Святой будет взят вместе с церковью. Это страшное время. Тогда начнется время Антихриста 666. Люди думают, что 666 это история, это сказка, хорошая сказка в Библии. Живи долго, дорогой, без Христа. Чтобы ощутить на себе эту сказку. Живи долго. Вот, короче, вот это второй раз, когда Иисус вернется. Он уже вернется, чтобы взять церковь.
Но он не на землю, на воздухе, оттуда вернется. Но возвратится. Но заметьте, еще есть третий раз, когда Иисус Христос появится на планете Земли. И это то, что мы называем второе пришествие Иисуса Христа. Второе, которое я говорил до того, это не пришествие, это восхищение называется. То есть люди спрашивают, что такое конец света? Все это будет происходить, жизнь антихриста, убиение людей и так далее, и не будет конец света. Жизнь будет продолжаться. Однако, второе пришествие Иисуса Христа, это уже предзнаменование о конце света. Откуда мы знаем второе пришествие? Открой, пожалуйста, вот это 2 Фессалоникийцам опять. 2 глава, с 1 стиха по 7 стих. Молим вас, братья, о пришествии Господа нашего Иисуса Христа и нашем собрании к Нему. Не спешить колебаться умом и не смущаться ни от духа, ни от слова, ни от послания, как бы нами посланного, будто уже наступает день Христов. Да не обольстит вас никто никак, ибо день тот не придет, доколе не придет прежде отступление, и не откроется человек греха, сын погибели, противящийся и То превознесящий. есть второе пришествие никогда не произойдет, второе пришествие произойдет только после того, как откроется сцена погибели, антихрист. То есть второе пришествие Иисуса Христа произойдет только уже после 7-летнего периода антихриста, только после того, как антихрист уже откроется. Второе пришествие это совсем другое. Это когда Иисус Христос уже вернется с воинами, небесным воинством. И когда уже будет война, в это время, то это после того, как уже будет война Армагеддон. Вы слышали об этом, да? Что такое Армагеддон? Потому что еврейский народ будет отказываться от антихриста. И антихрист, потому что он правитель земли, он захочет уничтожить этот народ. И Иисус Христос вернется вместе с ангелами небесным воинством. Он пошлет небесное воинство, и они будут сражаться за Израиль, чтобы спасти Израиль, чтобы спасти свой народ. И вот в это время, то, что сейчас говорят, третья, вторая война с Израилем начнется, это ерунда, шепуха. Это потому что люди Библию не знают. То есть эту проповедь, это неделю мне нужно, чтобы считать его в библейской школе. Неделю. Даже я не специалист, а специалисты считают его год вообще. То я просто вам даю шушут выброски такое. Вот, но на самом деле уже будет Армагеддон это. И тогда после этого второе пришествие придет. Это уже уничтожены будут масса людей. И второе пришествие, это тогда мы уже вместе с Господом будем прийти. Как после этой войны, Иисус Христос уже вернется вместе с царством Его. Сюда на землю, вместе со всеми святыми, с нами, которые уже были взяты туда. И тогда мы вернемся в новую землю. Вы помните, написано, что будет новая земля и новое небо. И тогда мы будем царствовать вместе с Господом на 1000 лет. Вы слышали, наверное, о 1000-летнее царство. Тогда будет наоборот, если было короткое 7 лет, когда было только дьявол и антихрист, и Духа Святого нету церкви, нету Бога на земле, тогда все беззаконие сплошное. Потому что люди выбрали беззаконие, люди выбрали грех, Бог даст им шанс жить в грехе. Попробовать, что такое грех без благодати. Но потом, после того, как Иисус придет, второе пришествие вместе с нами, наоборот, не будет греха, не будет сатаны, то есть сатана будет взят и связан на время, написано, на 1000 лет будет связан. Это в Откровении. И мы будем жить и управлять землей, и строить жизнь, как сейчас, но только без искушения. Без греха. Но Иисус будет как один царь на всей земле. Разве это не прибавно? Это не забавно? Так. То есть можно много говорить об этом. Но считайте второе пришествие. Давайте будем читать об этом. Откровение откройте. Откровение там 20 глава с 1 по 6 стих. «И увидел я ангела, сходящего с неба, который имел ключ от бездны и большую цепь в руке своей.
Он взял дракона, змея древнего, который есть дьявол и сатана, и сковал его на 1000 лет, и низвергл его в бездну, и заключил его, и положил над ним печать, дабы не прельщал уже народы, доколе не кончится 1000 лет. После же сего ему должно быть освобожденным на малое время. И увидел я престолы и сидящих на них, которым дано было судить, и души обезглавленных за свидетельство Иисуса и за Слово Божие, которые не До поклонились, 6 стиха читаю, да? которые не поклонились зверю, ни образу его, и не приняли начертание на чело свое и на руку свою. Они ожили и царствовали со Христом 1000 лет. Прочие же из умерших не ожили, доколе не окончится 1000 лет. Это первое воскресение. Блажен и свят, имеющий участие в воскресении первом. Над ним смерть вторая не имеет власти, но они будут священниками Бога и Христа и будут царствовать с ним 1000 лет. Так, есть некоторые, конечно, детали о том, что есть некоторые люди, которые как евреи, которые спасутся, и некоторые люди, как мы будем, это сами после этой временной скорби, но это очень тяжело будет. Но еще второй, открой там же, Откровение 21:1, 21 глава, после второе пришествие, в чем это будет выражаться? «И увидел я новое небо и новую землю, ибо прежнее небо и прежняя земля миновали, и моря уже нет». То Я, есть уже все есть новая земля, новое небо, и мы будем с Господом царствовать, и мы будем с Ним. То есть вот вечная жизнь, что будет и конец света. Конец света это в том, что вся прежняя земля будет разрушена, и новое небо, новая земля появится с престола Господа. И Иисус будет Господином, и будет царствовать в праведности, в истине. И сейчас, что такое жизнь в настоящее время? Жизнь в настоящее время – это момент выбора. Каждый себя выбирает, где он свою вечность проведет. Кто не примет Иисуса Христа сейчас своим Господом и Спасителем, тот вечность проводит в озеро огненное, в аду сатаной. А тот, кто принимает Иисуса Христа и живет с Ним, и имеет Его на сердце, тот будет с Иисусом Христом навсегда. Вы поняли, да? Дальше. Я не знаю, ответить на последний вопрос или не стоит уже поздно. Ответить? Почему такой добрый Бог, как добрый Бог, как мы можем говорить, Бог есть любовь, Бог добрый Бог, как мы можем объяснить, что добрый Бог истребляет целые народы, целые национальности, целые деревни. Ну, в Библии, в том же Ветхом Завете, были такие случаи. Да, мы не собираемся защищать Бога, и мы не собираемся сказать, что этого не было. Действительно, это было. Но видите, это поэтому мы говорим, отвечаем на сложные, тема проповеди сегодня, отвечая на сложные и противоречащие вопросы о Боге и о Библии. Это действительно сложные вопросы. Как понять, что Бог и народ Божий, евреи, они в Ветхом Завете уничтожали людей, уничтожали целые деревья. Причем сам Бог говорит им. И даже вы помните, что случилось с Саулом, когда он не все уничтожил в Амалекяне, да? Но как это объяснить, друзья? Очень просто. Откройте, пожалуйста, Бытие, 6 глава. Как добрый Бог может позволить себе такие вещи. Бытие, 6 глава, читайте с 1 стиха по 7 стихи. когда люди начали умножаться на земле и родились у них дочери, тогда сыны Божьи увидели дочерей человеческих, что они красивы, и брали их себе в жены, какую кто избрал. И сказал Господь: не вечно духу моему быть пренебрегаемыми человеками, потому что они плоть, пусть будут дни их 120 лет. В то время были на земле исполины, особенно же с того времени, как сыны Божьи стали входить к дочерям человеческим. И они стали рождать им. Это сильные издревле славные люди. И увидел Господь, что велико развращение человеков на земле, и что все мысли и помышления сердца их были зло во всякое время. И раскаялся Господь, что создал человека на земле, и воскорбел в сердце своем. И сказал Господь: истреблю с лица земли человеков, которых я сотворил, от человека до скотов,
и гадов, и птиц небесных истреблю, ибо я раскаялся, что создал их». То есть это история, которая предшествует из великого потопа. Вы знаете о потопе, да? Когда Господь вынужден был уничтожить все живущие на земле из-за того, что велико было написано, велико было развращение человеков на земле. И мысли их, и помышления сердца его было зло во всякое время. Что довело человека из земли, который Господь любил, человека, кого Бог любил, землю, которую он любил, что довело Бога до такого состояния, что он теперь сказал: я вообще истреблю все. Потому что он сказал, он увидел великое множество беззакония и грехов, и что помышления и мысли человека, всех людей, было зло, только зло во все время. То есть Бог вынужден истребить землю, потому что если позволить земле продолжать так существовать, при таком количестве зла, то есть здесь земля бы превратилась в бардак, извините, уже еще. То есть Бог не мог это... Ну, представьте себе, да? Вы вышли из дома, вашей женой, вас взяли, связали, изнасиловали вашу дочку перед вами, 10 мужчин над вашими женами, и нету правительства, никто не защищает, никто не наказывает. Вот так, вся земля вот так. И у каждого вот так, на каждом шагу. И все были такие злые. То у Бога не было ничего, ничего делать, чем это. Но что привело к этому? Бог видел процесс. И Бог здесь дает нам описание, как дошло человечество до этого извращения. Две факты мы видим в этом месте. Первый стих говорит, когда люди начали умножаться на земле, и родились у них дочери. Нормальные люди умножались на земле. Но во втором стихе, когда сыны Божьи увидели дочерей человеческих, это два разные лагеря и два разные понятия. Сыны Божьи здесь не имеется в виду мы, дети Божьи, тогда не было детей Божьи, как таково. Имелось в виду другое. То это другой тип людей, другие люди. Это некоторые говорили, что это падшие ангелы. Но разные переводы есть на это дело. Но они начали, два лагеря, два народа. Сыны Божьи и дочери человеческие, они начали смешаться. Смешение как бы нормальные, богобоязненные, человеческие люди и смешение их ненормальные, как бы злой род. Это первое то, что мы видели. А потом дальше, в 4 стих, появились на земле другая категория людей, которые назвались исполины. В 4 стихе написано, в то время были на земле исполины. Особенно же с того времени, когда сыны Божьи стали входить в дочерям человеческих. То есть порождение, смесь народа нечестивого и честивым порождали ненормальных людей. Какие-то исполины. Вот эти уже исполины так извращали людей настолько, что все мышления человеческое из мысли их было зло во все время, которое мы уже считаем попозже. В 5 стихе и 6 стихе. Вы видели это, да? И только это потом уже произвело до такому решению, которое Господь принял о том, что нужно истребить, уже нельзя спасать. Теперь слушайте меня сюда. Почему же Бог, любящий Бог, если Он себя называет любовь, добрый Бог, позволяет себе сказать, амалетяне уничтожат, аравяне уничтожат, евусутов уничтожат и так далее. Вот как раз именно из-за его любви и его добра, именно его любовь и добра и толкает, и позволяет ему уничтожить вовремя этих народов, которые потом будут рожать таких же последствий, исполинов, которые развращают, которые могут развращать все человечество, так что может привести Богу к тому, чтобы не только одно
уничтожит, а вся земля уничтожит. Вы не поняли меня? Допустим, Бог видит все народы земли. Бог видит одну народность и видит, что эта народность уже вот извращение, уже то, что здесь написано, зло, или как увидел великое развращение человеков на земле, мысли, помышления сердца и было зло во время. Бог видит один такой народность. Может быть, население этого народности, может быть, 300 тысяч, или может быть, 3 тысячи, может быть, 5 тысяч. И Бог видит медициане, что они злые. И Бог видит, что единственный праведный род и народность на земле, еврейский народ, как раз выходит из Израиля и приходит и будет жить на этой территории. И они будут жить по соседству. И Бог знает, что если они там будут жить, этот народность, она извратит единственное колено праведное на земле. И если эта народность праведная на земле будет извращена и смешана во зло, тогда ничего не спасет. И колено, которое должно принести спасение, и Спасителя, и Мессия всей земли, планеты Земли, будет уничтожено. И таким образом, последствия спасения не будет земли вообще. Кто-нибудь понимает меня или нет? Тогда Богу вынужден быть вся земля, заключив ад. А Бог не может это позволить. Он хочет спасти тебя, Он хочет спасти меня. Поэтому Бог есть Бог справедливости и праведности. Он лучше уничтожит и уберет